добрый день здравствуйте о чем хотите поговорить я люблю разговаривать о боге о боге ну это не ко мне а вы бы этот какой-то духовный такой, да, человек, религиозный? Нет, я верующий. Вы верующий? Ясно. А вот вы как верующий человек, ну я понимаю, это не по религии я вам задаю вопрос, ну просто ваше отношение верующего человека вот к сегодняшней войне, как вы относитесь к ней? Вот Путин правил? Ну Путин правильно сделал, что начал СВО, или нет? Ну откуда я знаю? Ну ваше, я ваше мнение спрашиваю. К войне я отношусь по-любому потрясательно. Не, а я, то, гов... что... я говорю, Путин правильно сделал, что начал с Я слова. не могу. Я не Бог. Это Бог судит людей. Не суди, да не судим. Так люди. я не говорю вам судить. Я спрашиваю ваше мнение. Вы как считаете? Это мнение это мнение, которое дается оценка какая-то. Ну да. Я не, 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 не. считаю нужным об, объяснять, кто как себя ведет. Не, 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 не. Правильно или неправильно? Не, не, не. Конечно. А вы гражданин Российской Федерации? А тебе какая разница? Ну, мне интересно. Ну, интересно. Знаешь, любопытной варваре нос оторвали. Знаю, знаю. Ну, вот молодец. Береги свой нос. Вы готовы сливаться, да? Ну, а что с тобой разговаривать? Ну, так я же вам вопрос задал. Не хотите отметь, отвечать на него? Я тебе сказал, я разговариваю о Боге. Путин не Бог. Угу. Что его обсуждать? А вы согласны с утверждением Путина, что Россией, наверное, напрямую управляет Бог? Россия ⁇ это такая страна, которая напрямую управляется Богом. Потому что если это не так, непонятно, как она вообще существует. Вот. Нет, с этим я не согласен. Не согласен. Ясно. Нет, конечно. Тут надо еще сделать дополнительный вопрос. А кто Бог-то? Ну да, если Россией Путин управляет, может он себя считает Богом. Ну, это к нему вопросы, не ко мне. Ну, понятно. Него... Или к докторам. Ну, это как вам лучше. Если плохо себя чувствуете, то к докторам. Нет, если, ну, если он так утверждает, то это же по-любому должны наблюдать доктора. Такого человека. Если он а счит... где он такое утверждал? А он да. говорил, что Россией напрямую Бог управляет. У него, значит, есть для этого какие-то основания? Если вы хотите, я могу поискать. Ну, да нет, если не я, верите я... мне. Да ничего не верили. Я, как говорится, говорите, говорите, что считаете нужным, то и mm -hmm. говорите. А проверять, верить, не доверять — это совсем другое. Там уже. тоже вот его высказывания восприняли так, как будто он себя богом считает. Ну, Там это где? в интернете. Ну в интернете. Ну интернет — это серьезная организация, конечно. Нет, это mm -hmm. просто он доступен каждому. И там каждый может выразить свое мнение посредством ну, да, комментария, да. да? Ну да, и ни одного. От одного можно сотню комментариев давать. Делай вид, что это много народа. Можно? Все можно. Ну. Значит, не хотите, вы мне отвечать, правильно Путин сделал неправильно. Ну откуда я знаю? Как увидеть Ну вот смотрите, ну, как, можно сейчас? вашу страну ввязали в войну. Э -э ваша страна агрессор. Кто ввязал э, нашу страну в войну? Кто? Путин. Ну, он кто? Президент. Ну, он имеет на это право? Э, ну, я не знаю, если вы его наделили таким правом. Ну, президент это кто? Вы его наделили таким правом? Кто президент это кто? Что, ну президент кто это? Ну должность президентская, что Ну в у вас, я так понимаю, это царь и бог. У нас это менеджер. Вот такой хреновый менеджер, как у вас, нам не дай бог. Ну, а у вас царь и Бог? А у нас президент, насколько я знаю, может я ага. ошибаюсь. Он главнокомандующий, верховный. Е там. А он у вас еще это, такая гарант конституции, да? Ну, гарант конституции. Да? А да. так вы же получаете, получаете конституцию, конституцию напавшее на другое государство или нет? Чью конституцию мы нарушили? Ну, вы свою нарушили. А что, нашей конституцию? я не так с ней знаком, как вы, угу. но я что-то не припомню там такого, что конституция запрещает нападать на другую страну. Такого нет в конституции. Угу. Ясно. Ну, а что, вы хотите доказать обратное? Ну, нет. А он не, на, не нарушает и права? И ваши... Хорошо, а права ваших людей он не нарушает э, вот этим? Не знаю. Если чьи-то права нарушены, пусть обращаются в суд. Куда? Какой суд? Суд. Какой? Какой хотят? Есть порядок. Обращается в районный, там, областной, городской. Если недоволен результатом, апелляции подает и так далее. А потом международный может и так далее. Какой международный? Ну какой, я не знаю. Есть же международный суд там, как по правам человека. А вы оттуда вышли? Откуда вы вышли? Из СПЧ. Ну вышли, значит, вышли человек. Человек-то Так как, а смысл э, подавать в суд на Российскую Федерацию, если вы оттуда вышли. А почему на Россию? Ну, потому что вы не выполняете э, ну, решение этого суда. Молодой человек, вы противоречите не на Российскую Федерацию, а на должностное лицо, на менеджера, как вы выразились. Путин же, вы сказали, ущемляет права человека. Значит, на него как на человека можно подать в суд? На Путина? Нет, он же президент. Ну. А президент это что, не человек? Пока он президент, он не человек. На него же не распространяется он... уголовный кодекс. Да вы что? Ну конечно. А как же международный суд в Гаге вынес какое-то там постановление об его аресте? Значит все-таки распространяется? А мы туда и не входили. Так Потому это же это международный суд. суд. А, а, ах, это же международный. Да. Вы же поспешили перед, начал, перед тем, как начать войну, выйти из ЕСПЧ. Вы в конце 21 -го года вышли. А американцы тоже вышли или они туда и не входили? Из ЕСПЧ? Ну я не знаю, из какого-то тоже они и не входили. Они же нарушают сплошь и рядом. А при чем тут американцы нападая, до... Нападая на другие государства. Причем тут и американцы будет... до Европейского суда? Нет, при чем тут Европейский? Международный. Ну потому что ЕСПЧ это Европейский суд по правам человека. Вы же об этом я, хотели сказать. Я, нет, я об этом. Не а о чем мы хотели сказать? Я имею в виду международный суд. ГАГИ, это какой суд? Там их два. Есть международный а суд ООН, изучаю? есть международный суд ООН, а есть уголовный уголовный международный суд. Да. Этот МУС международный уголовный суд. А есть международный уголовный суд ООН. Международный суд ООН. Вы о каком? Вы о каком говорите? Да ни о каком, я не, не, не в разбираюсь. А, вы в этом не разбираетесь? Ну, я же не юрист. Да я вы, тоже не юрист. Большой специалист. Так я тоже не юрист. Ну, вы там ищете что-то, находите. Угу. Так вы, у вас союзники, вот, вашей, так сказать, сейчас, вашей страны. Это кто, американцы, союзники ваши, нет? Ну, не, мы не союзничаем с американцами. Это наши, ну, наверное, партнеры которые вам бабло дают, да, это не союзники. Они, выполняют, они, они выполняют обязательства, взятые на себя. Это они вам дают в долг или они вам так дают? Нет, они обязательства выполняют, взятые на себя. Я говорю, дают в долг или безвозмездно? Безвозмездно. Серьезно? Ну конечно. Да вы что? Да. А вот я недавно слышал, что вроде бы МВФ или кто там попросил вернуть там проценты какие-то, деньги какие-то дал. Долги с Украины? Нет, это э, обратились к Украине, чтобы она выплачивала... У нас же раньше долги были, долговые обязательства раньше ранее были. Они, а э, сейчас их нет, да? Не, остались, почему нет? Остались. Ну, остались. Я думаю, а сколько должны, не знаете? Не интересовался. Это не интересно. Долги других это интересно, а свои нет. Причем тут кому долги других? Должен, ну я не уточнял я не сумму. Возвращаю. Ну, понятно. Вам это интересно? Нет, ну, не интересно. Если вам интересно, я могу уточнить. Если вам не интересно. Нет, я могу и сам уточнить. Что ну, это можете я и сами уточнить. Это, я еще раз говорю, что это э, к Украине обратились э, по прежним долгам, чтобы она э, платила процент по тем долгам. Я думаю, этот вопрос уладит очень легко. Конечно. Да. Скоро некому будет платить вот и. Все Ой, скоро это когда? Ну, как только. Ну, когда, скоро. Ну, чем быстрее, тем лучше, конечно. Ну, а так. Скоро, конечно. Скоро заранее назначает дату окончания каких-то действий. Я понял. А почему не будет кому платить? Что случится? Ну, не будет этого государства, которое кому-то что-то должно. А, а что случится с этим государством? Кончится оно. Как оно закончится? Я не помню, сколько лет тому назад, еще до начала всех этих событий, Путин предупреждал Украину. Не помню, где это было. Ну, в общем, фраза звучала так, что если Украина попытается решать вопрос с Донбассом военным путем, то она, то есть Украина, потеряет свое государство. Угу. А Путин, как я заметил, словно ветер не бросает. Да вы что? Да, да. Ой. Э -э Помните, Путин сказал, что не будет пенсию поднимать. пенсию, пенсионный возраст. А, пенсионный возраст не будет поднимать. Ну, вы вообще понимаете... Не поднял? Он же не поднял, да, пенсионный возраст? Он нет. Нет? А кто поднял? Нет. А кто вот тут? Скажи, кто решает эти вопросы? Нет, кто подожди. У вас, по... у вас поднялся пенсионный возраст или нет? Не знаю, я давно на пенсии, мне это не интересно. Ты же вот путаешь. Я против увеличения э, сроков э, пенсионного возраста. И пока я президент, такого решения принято не будет. Не, он же словно ветер не бросает, да? Ну так как президент, он сказал, да, он против этого. Не, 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 не. Он сказал, когда-то, помню, он говорил, что он не допустит, чтобы конституцию меняли. Помните? Никто ее не менял, никто не менял. Это у вас? Каждый новый Подождите, пленят, Конституцию у вас не меняли? Не меняли. А как так получилось, что он вот вчера опять была инац... инаугурация? Я позволю себе все-таки говорить более официальным языком. У меня не было соблазна остаться на третий срок. Никогда. С первого дня работы в качестве президента Российской Федерации я для себя сразу решил, что я не буду нарушать действующую Конституцию. Конституция прописана. Нельзя избираться более двух раз подряд. И поэтому ваш покорный слуга не стал менять эту конституцию под себя, оставил первый пост государства и перешел на более скромную позицию, но очень важную, конечно, для жизнедеятельности государства. А причем тут это не является изменением? Это изменение конституции, а конституцию не меняли. Че? Ты же сидишь за базаром, если ты такой умный. <свят> ты же блогер, наверное, вот, кто-то там. Не меняли, да, Конституцию? Конституцию. Не... А в поправке или что там, внесли, да. Это практика. Вы что же, <свят> в Конституцию вы поменяли или вы в Конституцию внесли? Как там у вас записано, стремление в НАТО и да. в Евросоюз? Вы же Конституцию это записали? А Конечно, обязательно. скоро развалится, что будете делать? У вас а все. Вот у это, вас это, все. Это, Америка это. разваливается, Евросоюз разваливается, Украина разваливается. Вы, вы глядите в такой суете, вот как будете наблюдать, когда все разваливаются. Не профукайте, когда сами будете разваливаться. Вы же... Мы не развалимся никогда. Ой, Россия, ой, в отличие от других, ой, имеет тысячелетнюю историю. Ой, тысячелетнюю. тысячелетнюю. Да. Все, хорошо. хорошо, Давайте так. Э, где Россия была э, в 1024 году? 1024. Ты ну, тысячу... В каком вы же сказали, вы... Э, смотрите, вы сказали, что Россия имеет тысячелетнюю историю. Вот отнимаем тысячу. Э, сейчас 2024 год. 1024 год. Где была Россия? Там, где и была? Где там? Ну, расскажите... Грязь, раз, не, раз, расскаж, грязь хорошо, грязь, хорошо. Грязь. расскажите о каком-нибудь событии. Давайте там от 1000 до 1100 года. Что происходит? Я, я не готов на эти вопросы, потому что я... Ж... Подождите, вы же сказали тысячелетняя история. Значит, история, да. за сто лет, наверное, какое-то... По вы... Нет, подождите, по подождите. За сто лет, наверное, какое-то выдающееся событие это проходило на территории России. Назовите мне его за 100 лет? Ну, вы сказали, у вас тысячелетняя история. Если мы отнимаем тысячу лет от 2024 года, получается 1024 год. Вот э, в, в пределах, например, одного века, от э, тысячи, э, ну, тысяча лет и тысяча сто лет, какое яркое событие происходило на территории России? Ну, во-первых, надо сразу ввести ясность. Россия... На тот момент того периода, это было не государство, это была страна. Разницу улавливаете? Нет? Навижу, вижу, что не улавливаете. Не, я знаю, что такое государство. Что такое страна, да? И что такое страна, да. Вы хотите сказать, это была просто территория. Хорошо, все равно на территории. Это было. С печениками воевали. Кто? Кто воевал? Славяне, русские. Славяне Киев, русские, русские. Э, на территории России. Э, э, хорошо, о каком городе идет речь? Э, какой... Киев, допустим. Что? Киев. Так это же не территория России. А это, чья? это территория Украины. Это сейчас. Что? А тысячу лет назад это чья территория была? Причем здесь, подождите, речь идет о России. Я тебе говорю, тысячу лет назад. Там была Россия. Украины не было. Там Россия. А там Россия была. Кстати, когда государство Украины. А говорю, там было, Россия была или нет? А Россия была? Где? Да. Ну, там, где Киев, где другие, вот по берегам Днепра. С чего вы такое взяли? Историю надо читать. Молодой. Человек. <laughs> так я как раз и читал историю. Мы же Что говорим читать? о России. Вот, слушай сюда, внимательно. Слушаю. А Россия Хорошо. тогда вообще была или нет? Ну да, я говорю, ты, ты, ты дай досказать. А, да, давайте. Ты знаком с таким трудом, как, как там как правильно называется, трактат об управлении империей? Трактат от, об управлении империей. Это о каком году идет речь? <сорганизм> Спросил бы, это 900, если я не ошибаюсь, 940. -й. 940 -й год? Да. Трактат. Это. А кто писал? О, ну, ты не в курсе. Ты так и скажи. Я не знаю. Не, мне просто интересно. Я знаю, что самая старая э, из э, Ипатиевская летопись, да? да, из источников. Ну, это э, Киевская летопись. Их там. Ищи, пожалуйста, их не там. Киевская. Что? Не киевская. А Ты правильно называешь. Э, Повесть временных лет. Ну это Ипатьевская. Там не только Ипатьевская, их там было э, три свода э, этой ли, летописи. Вы, о, э, вы сейчас о каком трактате говорите? Я ж тебе назвал, об управлении империей. Забей. А империя помню. была на тот момент? Тогда, тогда та, та, такое слово империи было? Империя. Когда империя. оно появилось? Ты, ты сколько классов образования у тебя? Было тогда такое, такое слово империя? Ну, слушай, империя появилась, э, допустим, Римская империя. Она еще была в первом столетии. Ты что, не знаешь? Это? Я знаю. Ну, только если знаешь, так что ты дура, дуру, дуру э, О какой империи идет речь в трактате? А вот это уже правильный вопрос. Давайте. Вот, наконец-то я тебе вывел. А то ты вокруг да окна. Давайте, ты давай. Думал, что это Российская империя? Нет. Этот трактат об управлении империей написал Византийский император, Константин VII, Багря народный еще. Слышал о таком? Слышал. Ну, читал? Не, не читал. Ну, читай, я тебе рассказывать не буду. Почему? Так о какой империи идет речь? Ну вот слушай сюда. Империя Византийская, император Византийской империи. А при чем здесь Москва? Ой, не Москва, а это Россия. При чем здесь? Вот я тебе читаю. Давай. Слушай, внимательно, запоминай. Вот тут Впервые слово Россия. С одним из. Так это не Россия, это Россия, это Русь, он говорит. Он идет. Русь это Русь, а это Россия. Нет, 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 Это он же писал на греческом. Наверное. Ну так а на греческом Русь как будет? Ну давай сначала. Не, на греческом Русь как будет. Так и будет. Как? Послушай. Не, на греческом Русь как будет? Русь. Нет, Россия. Ну, как Россия с одной С. Вот как там написано. Я... Нет, так там вот как раз написано это... о Руси. Сглаз... <связываю> это не о России. <связываю> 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 Нет, это не о России. Вы путаете гонорар. И... Вы путаете гонорар с гонореей. Это ты идиот. И <связываю> <связываю> идиот <и тут связываю> все? Говорю, вы гонорар с, с гонореей путаете. Слушай, умник сюда. Можешь и не слушать, конечно. Впервые слово Россия. Не и Россия, а Русь. Русь. Я ж не закончил еще. Так слушай, это не Русь, это, это не Россия, Россия, это Русь. Да, вот, не читай, да. да. Там Русь. Так вон Русь написано. Ты, Русь, написано? Вверху. Русь, мне... вот придурок. Ты можешь слушать так королев. там Русь написано. Ты будешь, ты вот когда чувствуешь, что факты против тебя, ты начинаешь. Покажите прописать. мне листочек еще раз. Покажите. Покажите <давай с я> листочек. Прочитай, еще. Прочитай. Я с листочка прочитаю. Покажите мне. Впервые покажите листочек, я деменов... с листочка прописал. В веке. Подожди, листочек пока. Покажите листочек. Дебил. Покажите Дебил. листочек. Я с листочка прочитаю. Читай. Где? Где? Так а что вы там? Не, вы выше поднимите, у меня текст не видно. Ну, Русь, смотрите. К русскому, к русскому слову, смотрите, в греческом нет, в греческом, смотрите, в греческом приветствие или к русскому слову Русь, Русь, ну так Русь, что Русь, а при чем здесь Россия, там Русь, при чем здесь Россия, Россия при чем здесь, Народ Руси в средневековых византийских текстах О -о -о. назывался Русь. Русь. А окончание "иа" в структуре греческого языка означает ту страну, в которой живет этот народ. То есть окончание определяет географию. Вот и получается, что в переводе с греческого языка слово Россия означает страна русских. Главным городом русских Указан Киев или Киав, ну. стоящий на реке Днепр. Правильно. Киевский князь Игорь назван Архонтом России. Не Россия, Потому... а Руси. Россия. Россия. Как же ж вы любите все себе прих... прихват... прихватизировать? Вот надо же это как-то приклеить к вам. Претензии не ко мне. Как Хорошо. Какое вы отношение имеете к Киеву? Вы какое э, вот Россия ну, какое отношение к Киеву имеете? Киевский князь Игорь. Назван архонтом России. Сохранились греческие печати и других русских князей 11, 22. Русских. Вы правильно выговариваете. Не русских, а русских. С надписью архонт, глава, то есть в скобках, России. Читайте ссылки. И вот уже тысяча лет со времен А оригинал у вас есть? Мы Россию называем Россией... А оригинал у вас есть? Это же вы не оригинал читаете. Не противопоставляются, так как они синонимы. Русь это народ, а Россия это его страна. А оригинал хранится в соответствующем. В соответствующем. Какое а вы это... отношение к Киеву имеете? Самое прямое. Киев, мать городам русским. Все, до свидания. А как это Киев, он? матерью называется. А это учи филологию. Вибачте, за мій сміх істеричний. ну Тут я не знаю, хто від, втримається від, від цього покемона. Ну, по-другому, я його не можу назвати. Боже, це ж треба так спробувати натягнути Сову на глобус. Найшов десь брошурку. Це ж, скажімо так, їхна, їхня пам'ятка, як Русь притягнути до Росії. Насправді з греч... на грецькій мові Русь це Росія, Росія з одною буквою С. І там, скоріше за все, я чув про цей трактат Багранародного, і там, скоріш за все, йде мова про те, що Київ, так, Ігор був там цим, князем Києва. Ігор був народ руський, по-перше, не руський, а руський від слова Русь. А він же ж, я ще раз кажу, він просто. Це, звісно, про це все ви краще почуєте у наших істориків. Це Вокс Верітасіс номер один, Морозенко. Ну, хлопці краще про це пояснять. У мене, звісно, нема таких знань. але Ну, блин, ну так натягувати эту сову на глобус, бедна сова, порвалася.